Ми переходимо до наступної теми, і вона теж пов'язана з допомогою раненим бійцям, які повернулися із зони АТО. Ми побачимо обличчя війни у всіх смислах цього слова. Про виставку війна 11 портретів ми поговоримо в студії з нашим гостем. У нас в гостях Семен Кантор, директор Музею сучасного мистецтва Одеси, де нещодавно відкрилася виставка Війна 11 портретів. Добре. Дякую, що завітали до нас. Розкажіть, будь ласка, що це за виставка? Як народилася ідея, у кого? Виставка дуже необычна не тільки для нашого міста, але, в общем, і, мабуть, для всієї України живе зараз в Канаді. А родился в Украине и учился в Украине, работал в Украине довольно долго, очень известный в мире художник Тарас Палатайко. Ну, количество биеннале всемирного уровня, в которых он участвовал, зашкаливает, по-моему, больше пяти или шести. Он предложил руководителю отдела искусства нового искусства. Национального художественного музея Оксане Баршиновой такую выставку, как вот вы сказали название "Война один с портретов". Он брал интервью, ну я не знаю, это такой штамп интервью, я просто не знаю, как лучше сказать, может быть лучше он он записывал на технику свои беседы, вот наверное это будет точнее, свои беседы свои разговоры с ранеными бойцами в Центральном военном госпитале, по-моему, так называется организация. В okay. Киеве. Да, да, в Киеве. Вот. Ну, вот я уже, послушавши все эти тексты, могу сказать, что чувствуется достаточно свободная, неангажированная культура человека, умение слушать и умение задавать вопросы. И поэтому вот то, что он записал, а он говорит, и я склонен ему верить, что там нет никакой работы над текстами, вырезали, добавили, переформатировали, все так, как было. Угу. Они поражают. Они поражают тексты, они поражают фотографии, которые сопровождаются, или наоборот, фотографии сопровождаются э, речью. Потому что у нас фото, и одновременно диктофоны включаются, и плеер точнее включаются, и ты одеваешь наушники и слышишь вот эту речь э, этого раненого, который находится там на лечении. Ну, я не самый эмоциональный человек. Э, производит впечатление. Все это. Да, Они смогли до вас доторкнуться до каких-то струн. Да, это верь. Понимаете, мы уже все настолько искушены всякого рода, уже извините, СМИ, что вот достучаться и поверить, ну, достаточно тяжело. Я повірив. Скажіть, а чому ви взагалі зацікавились таким проєктом? Під яким кутом ви на нього дивилися спочатку, і що відчули після того, як побачили, ну, відчули? почули? Значить, чому я заінтерувався, точніше ми колектив угу. Ну, Собственно говоря, количество аргументів громадне, Начиная чисто профессиональной деятельности, Музей современного искусства сотрудничает э, с человеком, участвовавшим в э, различных э, биеннале, там, Венецианской и много других, э, но ну, просто почетно. И я рад, э, что у нас, нам представилась такая возможность. Это с точки зрения профессионально. С точки зрения гражданской, ну, в общем-то, вся деятельность нашего музея э, с времени, ну, как минимум, ноября прошлого года, нашу гражданскую позицию более чем иллюстрирует, и поэтому как бы это само собой разумелось. И была відмінність від того, що ви очікували і що отримали у результаті, коли почули всі ці ну, тексти і побачили ці Ну, я могу вам сказать такой эмоциональным ответом, результат превзошёл ожидания. Як ви гадаєте, яку місію зараз е, несе ця виставка? Що вона повинна робити з людьми, які приходять і дивляться? Ну, це людьми? складний питання ну, я, я, не знаю. я не знаю. Ви знаєте, це дуже складно На кожного це дійсно по-друге. Для мене вполне достатньо, якщо говорити, опять же, соціальній стороні, це правда. Правда, правдива інформація, а далі вже кожному чоловіку то полагается информация распоряжаться так и Ленович. Uh, ну а точки uh, из искусства это как бы довольно длинный разговор. Я думаю, что мы не будем сейчас это описывать. Э, скажите, що розповідав автор, як йому працювалося над цим проєктом, які в нього були враження, чим він ділився з вами? Ну, uh, опять же, то же самое, что я и сказал, почему мы делали этот проект. Тоже два аспекта. Аспект художественный и аспект гражданский. Художественный, ну, собственно говоря, это очевидно, наверное, да? Собственно, оба, оба аспекта очевидны. Это интересный художник. Я понимаю, что требует какой-то комментария, хоть небольшого я подхожу к слову художник как профессионал современного искусства. Это совсем не обязательно, что он мажет кисточкой по холсту. Художник – это человек, что-либо создающий творчески, по-английски artist. Так вот, он очень был заинтересован самой возможностью сделать такое произведение, создать такое произведение. Ну, а с другой стороны его гражданская позиция, она тоже достаточно известна, э, толкала его еще больше, подогревала его еще больше его интерес. он а, от самого процессу, что может его? был в шоке. В он был в шоке. Вот, э, вот то, что мы чувствуем, когда вот приходим к нам сейчас в зал, да, и смотрим это все. Э, Я вже можу сказати, що сколько це вже тиждень, почти, да, и і е, я вижу, як люди реагують е, поразительно. От йому вдалося це передати е, то, що його поразило. Тобто кожна людина, яка прийде до вашого залу, вона таким чином може наблизитись до тієї правди, яку ми бачимо тільки крізь екран, і е, якось так обмежено. Ну чи, о, чи можуть я... вони дійсно зрозуміти з, з цієї виставки, як це бути? Я там? би лише сказав, що той, хто хоче послухати, отримає ще одну можливість. Скажіть, ви вперше побачили цю виставку в Києві? Так ну Київ побачив цю виставку да, да. зараз Одеса. Куди вона прямує далі? Що вважаєте потрібно нахопити? Ну, Ну, во-первых, не совсем так. Параллельно с нами, э, с нами в смысле с Украины, uh -huh. эта выставка проходит в Нью-Йорке. Uh -huh. Вот, после Одессы в Украине она поедет в Черновцы. А вот куда она поедет дальше, я знаю, что там есть несколько вариантов, но это уже наверное, решать организаторам, куда раньше, куда позже, я, попросить сказать, четко не знаю. как убиралися места, куда нужно провести эту выставку? Я не знаю. Почему <свес> не все <свес> Я почти вприняне. уверен, почему появилась Одесса. Наш музей, единственный музей в Украине, музей современного искусства. И поэтому, я думаю, что, в общем-то, выбор был предопределен. Черновцы Ну, в частності, из з того, що автор родився в Черновцах, і там живе його сім'я, його родителі. А може бути ще якісь аргументи. Я не знаю. Скажіть, з цих 11 портретів, чи був ну, якийсь один, може, чи два, які особисто вам були якось ближче, і ви на щось звернули увагу, на щось таке? Ну, я би не хотів називати імена. Больше поражають спокійне, міні-емоціональне описання того, що там відбувалося. А там є несколько таких виставків, таких інтерв'ю. Дякую, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ось сучасне мистецтво в даному контексті, в нашій ситуації, воно сучасне, воно, звичайно, воно не може бути в контексту цієї ситуації в Україні. Яку місію воно має? Взагалі, как вы для чого потрібно зараз сучасне мистецтво? Що воно може робити? Я, наверное, скажу не то, что вы от меня ожидаете. Мне кажется, что в принципе искусство вне временного и социального контекста. Художник в контексте, а искусство вне. Кто-то занимается вещами, которые имеют отношение к текущим событиям любым, текущим событием, политическим, там, еще чего. Вот. Кто-то э, живет чем-то прошлым, чем-то вымышленным, внутренним, это дело художника. Тобто ви вважаєте, що не може бути зараз е, таких розмов, що активізувалося мистецтво е, саме з приводу воєнних дій і е, кризової ситуації в Україні? Нет, я би сказав, що активізувалися люди. Угу. Люди, е, е, люди. Люди, так, да, звісно. А далі вже все, від того. Люди, звісно. не мне об этом говорить, я не социолог, но я думаю, что мы должны все понять, что благодаря тому, что начало происходить где-то там в конце осени прошлого года, ну, создало то, чего, в общем-то, в нашей стране не было раньше, гражданское общество. Поэтому это и следствие одного другого. Скажите, что в ближайшем время могут увидеть одесситы, кроме этой выставки, и до какого числа эта выставка работает? Ну, числа я точно не знаю. 22 ноября мы должны это отправить черновцы. Наверное, до 20. Скорее всего так. А вот дальше у нас несколько выставок современных одесских художников. И прежде всего я хочу анонсировать, хотя окончательно она тоже еще не готова, э, в Одессе э, жил, э, ну, в общем-то, один из самых серьезных э, современных авторов Восточной Европы, Перец Петренко, вот Олег Петренко, он, к сожалению, недавно шел из жизни, и э, мы э, готовим его выставку посмертно. Mm -hmm. Если все будет нормально, она будет где-то с середины января. Ну, вот я где-то примерно уже год, ну, чуть меньше, то назад был в Нью-Йорке и там музей Зиммерли, это один из крупнейших музеев, где экспонируется искусство Восточной Европы в мире. И произведения Олега Петренко и его жены, одни из самых представительных, одни из самых замечаемых, они легли в основу современного искусства Москвы. И они очень гордо, москвичи, говорили о том, что вот группа «Перцы» — это одна из лучших московских групп, а пока не проснулись одесситы и напомнили кто из кто. Вот. Так вот, выставка такого рода, я думаю, что будет очень значима. Ну, а потім буде багато інших. Дякую вам за анонс. І я хочу нагадати нашим глядачам, що зараз до 20 листопада проходить виставка Війна 11 портретів, і там є благодійний аспект. Так, да, тобто збираються кошти на допомогу пораненим да, бійцям. Ну, собственно, так Субтитры та теж і було на предыдущій виставці у нас. Угу. Ми тобто, достатньо активно цим займаємося. Всі, хто хоче допомогти, може прийти і. Вкласти свою частинку добра. Там інформація, куди ці средства йдуть. Uh -huh. Тобто звітність. звісно, прав... ну, uh -huh. Дякую вам дуже, що завітали за е, цікаву інтерпретацію е, подій на вашій <laughs> виставці, і е, за анонс, який е, допоможе теж спрямувати до вас, е, наших глядачів. Якщо з вашою допомогою вийде. Дякую.